Привет! Меня зовут Воронкова Юля. В этом видео я покажу карамельный низкокалорийный торт. Для начала на сухой сковороде обжариваю 100 граммов сухого обезжиренного молока. Оно понадобится как в крем, так и в бисквит. Обжариваю постоянно, помешивая на среднем огне. Будут образовываться комочки, это нормально, так и должно быть. Необходимо добиться уверенно золотистого цвета. Готовое обжаренное молоко помещаю в блендер и измельчаю в муку. Теперь 50 граммов овсяных отрубей измельчаю в кофемолке, чтобы получить из них муку. В отдельной миске смешиваю 35 граммов сухого молока, муку из отрубей, 15 граммов соевой муки, можно заменить на крахмал, ванилин, 8 граммов разрыхлителя и пол чайной ложки соды. Тщательно перемешиваю. Теперь в миску большего размера наливаю 100 мл ряженки, добавляю 5 желтков, перемешиваю венчиком и пока отставляю в сторону. В самую большую миску добавляю 5 яичных белков, 50 граммов эритрита и щепотку лимонной кислоты. Взбиваю миксером до пышной устойчивой пены. Не просто пены, как здесь, а пышной, плотной и устойчивой, как здесь. Теперь буду действовать довольно быстро. В ряженку с желтками просеиваю сухие ингредиенты, которые смешала в начале. Перемешиваю венчиком и сразу же в два этапа добавляю к белкам. Быстро, но аккуратно перемешиваю лопаткой движением снизу вверх, чтобы не опали белки. Разливаю тесто в две формы диаметром 16 см. До начала смешивания формы для выпечки должны быть уже подготовлены, а духовка разогретой. Аккуратно разравниваю тесто и отправляю выпекаться в разогретую до 160 градусов духовку на 30-35 минут. Готовые горячие бисквиты переворачиваю на решетки и полностью остужаю. Теперь приготовлю крем. На самом деле я его готовила, пока выпекались бисквиты. Здесь я предварительно замочила 5 граммов желатина в 30 мл воды, пока отставляю в сторону. В сотейник добавляю 4 желтка, здесь у меня 3, но впоследствии я добавила еще один. Наливаю 460 мл молока. Высыпаю оставшееся сухое молоко, добавляю ванилин, 2 щепотки соли и 7-8 граммов подсластителя. У меня подсластитель в 10 раз слаще сахара. Перемешиваю. Будущий крем отправлю на плиту и, постоянно помешивая, буду уваривать на медленном огне до первых признаков кипения. Крем немного загустеет, но визуально это незаметно, вы ощутите это венчиком. Главное крем не кипятить, а сразу снять с плиты.
В горячий крем добавляю 30 граммов сливочного масла. Если не хотите добавлять масло, можно заменить его на 30 граммов рисовой муки. Но ее нужно будет добавлять до варки. И тогда крем заметно загустеет еще во время варки. Теперь добавляю разбухший желатин и перемешиваю до полного растворения. Накрываю пленкой в контакт с кремом. И отправлю остывать на балкон на 1,5–2 часа. Перед сборкой торта оба бисквита нужно разделить на 3 тонких коржа и еще снять с них верхушку. Показываю, как делаю это я. Тонким лезвием делаю надрезы по всей окружности бисквита. Верхний слой нужно размечать очень тоненький. Сверху кладу тарелочку для утяжеления, так как бисквит очень легкий. Беру обычную длинную нитку, продеваю в отверстие и стягиваю крест-накрест. Так проделываю с каждым надрезом. Если не уверены, что у вас получатся тонкие коржи, то можно разделить бисквит только на 2 коржа и сделать более толстые слои крема. Посмотрим, что получилось. Снимаю зарумянившийся слой, который не взяла нитка. Вот такие тонюсенькие мягкие коржи получились. Прокладываю форму ацетатной лентой. Выкладываю первый бисквит. Сверху 3 столовые ложки крема. Разравниваю. Выкладываю второй бисквит и просто точно так же повторяю все слои. Верхний бисквит слегка прижимаю рукой. Высота моей формы 7 сантиметров. Смазываю тонким слоем крема. И не забудьте оставить еще немного крема для покрытия торта сбоку. Накрываю форму и убираю торт в холодильник минимум на 6 часов. В блендер помещаю обрезки верхнего слоя бисквита и измельчаю их в мелкую крошку. Ими я покрою торт. Торт настоялся в холодильнике. Теперь я покрою торт оставшимся кремом и обсыплю крошкой. В прослойку этого торта можно добавить любые орешки, но калорийность тогда сильно увеличится. Смотрите, какой это торт мягкий, как легко режется. Первое разрезание я не сняла, потому что, как всегда, забыла включить камеру. Извиняюсь. Если вам понравился этот рецепт, поставьте ему лайк и подписывайтесь на мой канал. Приятного вам аппетита!